сорву листочек, да и покрию своему милому следочек, да и покрию своему милому следочек. Кабы роса не пала, птушки не ходили, каб моего милого другие не любили, каб моего милого, тут первый оттянут голоса, другие не любили, одна полюбила, щей причаровала, не солёну рыбку вечерать давала, не солёну рыбку вечерать давала. Вечерай, казача, да иди до дому, коли не женаты, той ночуй со мною. Коли не женаты, той ночуй со мною. Рад бы ночевать, люблю тебя, у меня есть жонка, щей старая мать. Щей старая мать, деточек двое, и деточек двое, чернявых обоя. Повторяйте. Ой, дурный казача, дураком застався, на чужой сторонце жанатым признался. И верхняя опять класс. Повторяется. На чужой сторонце женатым признался. Дякую. А назовите, коли ласка, полное имя ваше, фамилию, имя, отчество. Все по науке вы думаете, даже в архив все пойдет? Мое отчество и фамилия. Нет, так вы же у камеру признаетесь. Сотова Галина Александровна. А девичья как ваша? Шкутко. А какого вы года? 36-го. А где родились? У вёсцы Восова. Восова? Осиповицкого района. Осиповицкого? Осова. Это что с Селигорским Восова есть? А их много. И Бобруйский есть Осова. А песня вашей мамы, да? А маму вашу как звали? Мария Григорьевна. А фамилия? Шкутко. Шкутко. А какого года она была? 2-го, 902-го. О, ну так старая.